Всем привет! Такие два интересных мотоцикла. Иж Планета, Иж Юпитер. Небольшой обзорчик. Как все это смотрится. Очень красивая техника. Ну, подробные обзоры каждого мотоцикла на каналах есть. И на ютубе, и на рутубе. Такие вот два братульца. Вот. Такие получились. Весь обвес снимается буквально за несколько минут. Вот. Ну, полчаса, по сути, можно все снять очень легко. То есть, ну, соответственно, никакого колхозинга. Багажники родные везде. Кофры, единственное, не отсюда, как говорится. Вот, но довольно качественный, хороший. На планете вообще шикарный поставил. Мне нравится. В общем, такие мотоциклы.